На лице что ли? Два глаза, да? Один нос, да, да. Боти. Губы. Блота. М -м. Блота. Хорошо, головой справились. А что отделяет голову от нижней части? Шея, да. А вот это что? Блота. Вот тут вот, вот, есть скелет такая, грудная клетка. Что там находится впереди, не кто знает? Лёгкие! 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 Лёгкие. Лёгкие. о, лёгкие. Сейчас мы за все и вам расскажем. Итак, кто пьет? Дальше речь пройдет именно про них. Легкие. Но чьи же это легкие? жил был такой себе молодой мальчик Вася. И что, жил-жил, жил, и как все дети Вася, как все дети он ходил в школу, как все дети иногда получал двойки, и как и у всех нормальных детей, у Васи была одна голова, один нос, два глаза и два легкие они были здоровые, веселые, всегда улыбались. Они очень любили, когда Вася дышал свежим воздухом, когда он гулял на улице, когда ездил с родителями в лес, на природу. Для легких это был настоящий праздник. Но были вещи, которые Вася и легкие ой не любили. Когда мимо проезжали автомобили... Какие машины! Они всегда чихали кашляли от этих газов. А еще они не любили, когда мимо ходили девушки, которые очень сильно любили пользоваться духами. Ох, легкие они любили этих дамочек, как они пахли! Люди, которых не любили местные. Например, сосед Вася Он очень часто любил красить свой забор. Он был старый и престарый. Поэтому каждый год он его красил самой вонючей краской. Но это все не беда. Как вы поняли, жизнь у легких была нелегкая. Они работали даже, когда Вася спал. Хорошо жилось легким, хорошо жилось Васе. Но наш Васенька начал, знаете, что делать? Курить. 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 Ой, тяжко пришлось нашим легким тогда. Наши легкие все больше чихали, все больше они кашали. Все тяжелее им становилось работать. Так тяжело, ой, тяжело. Что дыши. Не дышим. Тяжелый. Что я хочу вам сказать, молодой человек? Если вы не займетесь спортом и не бросите это страшное дело курения, вы погибнете. Ой, что же я наделал? Мне надо спортом заниматься.